бесконечности. Нет, с вами Окситл, и сегодня у нас метель, вторая часть. Извините, конечно, что опять очень-очень долго ничего не делал. Ведь я дебил и опять забываю про то, что у меня есть канал. Поэтому слушаем. Мы ехали около часа до моего дома. Наконец машина остановилась, и таксист с ухмылкой сказал: «Приехали». Когда я вышла, вокруг был сплошной лес. Не успев ничего сказать, я получила удар в голову и потеряла сознание. Проснулась в старом подвале от громкого шума в соседней комнате. Через мгновение шум прекратился, и появился он. Так, вроде как бы все, да? Нажимаем. Все, подожди, я сейчас прочитаю. Все, давай, погнали. Вот этот бан сразу выключаем. Это вот прям вообще будет не очень. Так. Отмычка. Ага, все. Все, раскусили. Нужно поскорее найти выход. Да я понял. Вот это что? Опа. Опа. Берем, вот так открываем все. Идем сюда. Так, вот тут ничего нет, скорее всего. Так, тут. Угу. Так, вот это мы закрываем. Нифига я сел. Нет. Долбаный компрессор. Что, спит опять? Надеюсь, он ничего не заметит. Я тоже надеюсь. Так. Тут. А там все, что ли? А там убрали, кстати. Долбаный компрессор. Пока он занят, у меня есть время заглянуть в его комнату. Так. Ничего нет. Нет! Слышь! Да, блин! Меню раздельный инвентарь, можно сменить скин или маску ника. Ну ё-моё, ну что я делаю сразу-то, а? Опять навысирал своих вот этих капканов, ё-моё. Нужно поскорее найти выход. Можно, пожалуйста, Ну, спасибо. Тут же не может быть, да? Ну, да. Ну, зато... Ага, так. Это уже не надо, потому что он не меняется. 301. 301. Так. Он всегда будет 301. Ой, 301. Так получилось, что это не будет меняться. Тут будет лом. Все. Потому что я вот перед видео, чтобы не тупить миллиард лет, миллиард веков, я просто зашел и сразу же... Так, и сразу же прошел. Ну, конечно, сразу же. Угу. Что ты завираешься-то? Твою же. Ты что там шумишь? Так, с подсказкой, ну, конечно, прошел немного, ну ладно. Надеюсь, он ничего не заметит. Сейчас будет... Ага! И все. Так. Какие-то печеньки. А, кстати, мужик лучше приседал. Который в первой главе был. Но это ладно, мы это уже опустим. Да может быть и так же. Так, погоди. Ой, ключ убери из руки. Здесь кто-то был? Да не было там никого. Ну, вроде все на месте. Фух. Давай, иди. И это, куда ушел? Ты ушел, все. Давай, уходи.
А, чуть в капкан не попал. Так, давай. Ножницы. О, скогубцы. Так. Это... Блин, а я не знаю, как оттуда воду убрать. Да ладно, первичный спавн. Так, ножницы, идем открывать шкафчик. Не закрываем. Берем, вот так открываем тоже. Берем ведро. Так, берем ведро. Берем ключи. Блин, подожди, я сейчас еще вот эту масленку возьму. Угу. Идем за масленкой. Пустая масленка. Масленка с маслом. Всё. А, сразу закрываем, чтобы не это. Шкафчик открыт, все открыто, вот это сделано. И нужно поднять лифт. В смысле? Чего? А, все ясно. Пойду тогда открою еще вон тот ящик. Все, тут не хватает клапана. Все. Закрываем. Что за шум? Ну закрывайся. Ладно. Я не закрывал эту дверь? Фух. Да блин, я люк не закрыл. Так, идем. Идем. Блин, сейчас, конечно, будет такое не очень приятное, в котором я могу слиться. А сейчас закрылся, прекрасно. Так, смотрите, тут надо нажать все, кроме 7... Не. Кроме 3,2 и 2,5. Давай, быстрей! Фух. Так, погоди. Что? Что опять не так? Здесь кто-то был. Не было. Ну, вроде все на месте. Такой ленивый, что даже не хочет никуда идти. Ладно. 6, 4, 2, 1. Твою же. Ты что там шумишь? Это ж долбаный компрессор. Как он там это прям... Нужно запереть его, когда он зайдет в комнату. Да я уже понял. Я такое уже делал. Мне было смешно. Фух, почти прошел. И компрессор. Давай.
6, 2, 1, 3, 7. 6, 2, 1, 7. 6, 2, 1, 7. Да блин, да ну нет. 6, 4, 2, 1. 6, 4, 2, 1. 6, 4, 2, 1. 6, 4, 2, 1. 6, Так, идем. А ну живо открывают дверь. Нет, конечно. 4, 2, 0, 8. 4, 0, 8. Открываем. Ключ-карта. Бежим. Бежим. Быстрее бежим. Сейчас он дверь. Сейчас он откроет дверь. Ё-моё, давай, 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 давай. Блин, быстрей. Давай, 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 давай. Беги, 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 беги. Всё.